Ирина Анатольевна, я вас знаю как очень заметного человека в ростовском стартап-движении. Скажите, пожалуйста, вот, зачем вы участвуете в выставке ЮФУ, кого вы представляете и как вы думаете, как это должно вообще делаться и развиваться? Я участвую в выставке ЮФУ, чтобы привлечь внимание Молодым предпринимателям, которые очень активно работают в Южном федеральном университете, придумывают замечательные проекты, реализуют их, сопровождают. И очень мало их закрывают. То есть все проекты практически э, работают. Только 5% э, открытых в прошлом году не выжили. Я считаю, что это очень хороший результат. Это очень хороший результат. поэтому мне очень нравится видеть, когда у нас молодые ребята, которые не могут найти себе, да и не хотят искать работу в найме, что-то придумывают, и у них это получается. Поэтому вот ради этого чувства, когда видишь, что что-то рождается и развивается, мы это все и делаем. Вот эта помощь им больше всего нужна, то есть вот привлечение внимания. А на самом деле внимание нужно, чтобы увеличить весомость этого движения. Да, конечно, молодые, вот лет через пять это уже будет не движение, это уже будут стабильные бизнесы. А очень хочется, чтобы и руководство ЮФУ, и руководство страны пристальнее обратило внимание на эти проекты. За ними будущее. А особенно мне нравятся проекты еще более молодых ребят. У нас здесь присутствует один из них. И сейчас мы пристальное внимание уделяем школьникам, потому что через 10 лет эти ребята будут делать ту страну, в которой мы живем. А мне очень хочется, чтобы это поколение не уехало на Запад за лучшей жизнью. То есть, чтобы они это только получится. сделали себя сами, да? Ну, конечно. Здесь. Да, да здесь. Это очень важно. Ну вот в любом обучении нужен личный пример. Вот вы какой показываете? У вас есть свой проект или какой-то главный проект? У меня два главных проекта. Одного зовут Сережа, другой Миша. Я желаю и вашим стартаперам, ну, Не меньшее количество таких проектов. Но все же, вот надо. Ж... Проекты другого рода, да, да? У нас социальные проекты по большей своей степени. Мы делали проект, мы поддерживаем проекты студенческие. Социальные в смысле какие? Вот они в сетях или... Нет, социальные проекты социального предпринимательства. То есть это поддержка того же проекта ботаники, проект лекториум, это студенческие проекты поддержка. Ну и наш проект это проект студентов в свободном предпринимательстве который с 1 сентября этого года живет в Ростовской области. Благодаря вам. Ну я не знаю, почему, не я же его придумала, но я ну, точно я знаю, знаю да. что. По крайней мере, а... в Ростовской области вот, благодаря вам. Да, его не было. И мы сейчас начинаем этот проект, и я надеюсь, что все вузы присоединятся к нему. Мы чуть-чуть попозже покажем и выложим презентацию, что это такое. Ну и опыт университета Южного Федерального показывает, что ребятам это нужно, это важно, и на самом деле за этим будущее, когда предприятия активно участвуют в этом конкурсе, оценивают, и ВУЗ получает обратную связь. В качестве студента, которого он выпускает. Какие цели вы ставите перед вот этим проектом? Это школьная лига, да? Школьная лига. -сайт? Это не только школьная лига. Это студенты. Это, э, студенческая... Студенты в свободном предпринимательстве и э, школьная лига. Андрюша, по-моему, министр приехал. Так, тогда мы прерываем нашу приемы